Николина надо ехать. На Николина там кипиш какой-то с этими лифтовиками. Какие-то капризные, они капризные, а все остальные не капризные, блин. Потолочники капризные, эти капризные. Все капризные, да? Кто-то, обращайтесь в фирму «Рога и копыта». Мы не капризные, мы нормально. Мы просто не приезжаем. Итак, друзья, всем еще раз привет. Продолжаем тестировать камеру GoPro. Как раз мы приехали на объект Николина. Это у нас деревня Таганьково, Рублево-Успенское шоссе. Сейчас находимся мы в главной спальне. Это еще не финишная прямая, но близко к этому. Потому что на данный момент мы после монтажа панели, после укладки паркета, после всяких различных дополнительных мероприятий по окнам, перекрашиваем стены. Мы уже, как последняя инстанция, доводим это все дело до ума. Вид у нас, естественно, шикарный, потому что архитекторы, которые занимаются объектом, они по-другому сделать просто и не могли. Но обо всем по порядку. На дверях у нас шпон. Вся стена у нас из шпона. Там будет зеркало. Стена под покраску, стена под покраску. Внизу у нас идет теневой профиль. Потолок, точнее ниша, она идет из гипсокартона с радиусным загибом. Вот такой вот у нас идет радиусный загиб. Это все под покраску. Потолок натяжной, на полу у нас паркет. Идут внутрипольные коннектора, вот они все установлены, все в нулях. Здесь у нас начинается главный санузел. Здесь у нас пошла плиточка, это у нас крупноформатная плитка. Архитекторы с дизайнером придумали вот такую вот интересную раскладочку, такой профиль, если ошибаюсь, иодированный. Там у нас эта вещь идет вся верхняя под покраску, колонна под покраску, сейчас это будем красить. Здесь у нас огромное зеркало, мебель, все дела. Тут у нас располагается ванна, необычным тем, что она у нас тканевая. А здесь у нас литье. Запакуем, чтобы пыль не прилетела. Здесь у нас стоевой смеситель, высокий такой большой. И здесь у нас находится душевая и туалетная комната. Также у нас вся вентиляция здесь идет в стене. Изначально по проекту она, если не ошибаюсь, была здесь, потом верхнюю перемычку снесли. В итоге как бы сделали вот таким вот интересным моментом. С этой стороны у нас узкое окно, внутрипольный конвектор. Откосы у нас тоже сделаны и с крупноформатной плитки. Толщина плитки у нас 5 мм. Высота 2600, ширина 1200. Уголки у нас сделаны все под 45 градусов. Мы подошли спокойно к раме. Выглядит, я надеюсь, что обалденно, круто, презентабельно и так далее. Но, опять же, миллион было здесь обсуждений, миллион было здесь разногласий, споров и так далее. Что здесь сейчас не до конца готово? Это вот эта подсветка. То у нас она будет, то не будет. По итогу подсветка осталась там, где она осталась. Поэтому сейчас что нужно будет сделать? Установить светодиодный профиль, значит, дадим команду, потом финально все замалярить и покрасить. Пойдем посмотрим у нас душевые перегородки. Честно говоря, я их не открывал еще ни разу. Душевые перегородки безумно дорогие. Здесь у нас также идет крупноформатная плитка. И тоже идет у нас вот такая красивая вставочка. Потом с освещением мы еще все снимем. Готовый душевой поддон с плиткой. Швы мы прорезали по задаче дизайнера и архитектора. Опять же для визуального ряда, для красоты. Здесь у нас идет управление, сейчас скрыта заглушка стоит. Тропический душ идет у нас сверху. Тут у нас идет подсветка, ниша под подсветку. Может быть, кто-то скажет, что это выглядит топорно, колхозно или вчерашний век. Но я уверен, что все вместе, все в целом будет выглядеть просто обалденно. Дальше у нас туалетная комната. Все фишки будем показывать уже в конце, когда все будет готово, да? У нас и горшки идут с теплым кабелем. У нас здесь идет управление музыкой. Музыкальная колонка будет у нас на потолке. Здесь всякие брашки, интересные тумбочки. Вот такие вот у нас интересные перегородки. Я еще раз говорю, вижу впервые. Вот я ее закрыл, она автоматически аккуратненько закрылась. Здесь у нас идет и приточка, и вытяжка. Либо наоборот приточка и вытяжка. По центру у нас идет как бы муляж. Но выглядит гораздо лучше, чем нежели здесь у нас решеточки, а здесь стена под покраску. Это у нас главная гардеробная. Мы все запаковали, несмотря на то, что мы уже все красили, мы красим повторно. Потому что ремонт это живая история, строительство дома это тоже живая история. Там у нас есть штраба. Новая штраба, забыли вывести кабель вывели, ничего страшного нет, все хорошо. У нас есть какие-то свои огрехи по покраске. К примеру, вот это у нас стена как бы довольно шероховатая,
что здесь у нас что-то там с краской. То ли песочек здесь клацает, то ли еще что-то. Есть какие-то моменты, где там сбиты углы, к примеру. Клиник вытирал, уборщики что-то делали. Вот, смотрите, да, как бы здесь это видно. Вот, взяли, сбили угол. Но ничего страшного нет. Вот такая музыкальная колонка. Кстати, как мы ее монтировали, тоже отдельная история, абсолютно интересная. Здесь у нас натяжной потолок, и у нас лючок тоже также обтянут. Поэтому он из общей массы никак у нас не выделяется. Вот так он у нас выглядит. Так что идем дальше. Друзья, мы находимся в северной спальне второго этажа. Здесь у нас из особенностей тоже большое окно красивое и вид на главный вход. Также мы имеем внутрипольные коннектора. Паркет мы еще будем маслить. Также шпанированные панели у нас. Высота потолка у нас 3,80. Та же самая вент-решетка у нас в стене замалярена под покраску. Там где-то и переточки, вытяжка. Тоже музыкальные колонки, скрытые двери стеклянные. Вот такие. Здесь у нас идет ограждение. Соответственно, можно выглянуть. Вот такая вот северная спальня. То же самое, когда все здесь обустроим, все это делается, декорирование, можно будет уже финишно провести съемку. Мы плавно из спальни перетекаем в санузел. За этой дверью у нас находится гардеробная. Там сейчас света нет, там темно, поэтому там снимать сейчас ничего не будем. Здесь то же самое, у нас находится туалет, здесь у нас находится душевая. Конечно, вот так вот сказать, что туалет, так сказать, что душевая легко, по факту очень много труда, очень много вопросов, очень много решений относительно абсолютно всего. И затирки, и плитки, и так далее. И всяких примыканий, в том числе перехода между плиткой и маляркой после покраски. Внизу также у нас идет теневой профиль, здесь идет, там у нас идет эффект парящей стены. В том числе, тоже что очень интересно, и можно брать на вооружение все разнородные материалы, да, как бы, и даже не разнородные материалы, а другая отделка, она приходит через теневой профиль. Это чистый узел, это чистое решение. Вот у нас идет, значит, покрашенная стена, потом у нас идет теневой профиль и начинается плитка. То же самое у нас вот здесь идет, видно эту щель. И там никогда у нас не будет никаких трещин. Собственно говоря, так. Тоже внутрипольный конвектор и много другое. Так что, если нравится, обращайтесь, и вам тоже сделаем. Это у нас кабинет. Кабинет покрашен у нас пока что в один слой, поэтому ничего не распаковывали. Краска еще ужасно воняет. Здесь у нас обычная вентиляция в потолке идет, без подсветки. Ну, в общем, здесь пока еще такой процесс идет. Красили безвоздушно. Это у нас гардероб, это я все потом покажу, здесь запаковано, там санузел. Поэтому здесь заострять внимание не будем, процесс идет, контора пишет, фирма веников не вяжет. Жек, что там, колонку музыкальную монтируешь? Переделываю, перекоммутирую, короче. А что, не работало? Работал, Понятно. Короче, Жека у нас бракодел, делает плохо, поэтому к нему не обращайтесь. Это у нас гостиная, столовая. Жек, давай протестируем. Посмотрим, что у нас там, как работает. Сколько у нас здесь колонок? 8. 8 колонок, да? Сейчас 4. 4 работают. Ну давай включим, протестим, как они там звучат. Слушай, нормально? Слушай, а ты включил, получается, смотри, у нас как идет управление? У нас только в этом помещении или во всем доме мы можем включить музыку? Во всем доме один трек можем включить или как? Нет, любой. Любой. Ну, у тебя стоит усилитель в этом, Ага. получается, в щитовой, он будет через Wi-Fi. В приложение заходишь и все, выбираешь комнату, которую тебе надо, и музыку включаешься из этой комнаты. Охренеть. Круто. Это у нас первый этаж. А это у нас Идрис, самый крутой мастер, плиточник. Давай, братан, все, тоже попадешь у нас во влог на YouTube, будешь смотреть, маме и папе показывать. Не, уже круто, на самом деле, с колонками получилось. Офигенно. Ну да, сейчас я доделаю это, и что я подключу. Так, это у нас плавно мы вышли на террасу. Терраса у нас уже была готова, но есть ряд работ, которые вовремя не вспомнили, не сделали, поэтому ничего страшного нет, все исправимо, все поправимо, все делается. Вот эти клумбы, они мне вообще очень сильно радуют. Бедолага электрик тут у нас зависает. Давай. Когда ты все закончишь-то? Чтобы к вечеру все было готово. Не будет сегодня. Я сегодня не Ты успею. смотри, я запомнил. Завтра потолок. Завтра потолок. Все, пацана за слово никто не тянул, правильно? Чувак, ты свидетель. Да? Ну, вот это нет. Да, вот это все завтра. Вот это все завтра. Я думаю, в комментариях все напишут, что завтра ничего не готово. Короче, работа кипит, откосы делаем.
сперва из картона, потом уже будем плитку монтировать с углом 45 под малярку. Ну, здесь у нас тоже пойдет плитка, метр 10, здесь плитка пойдет, плитка с углами под 45, здесь тоже плитка 1,5 метра, все остальное под покраску. Так, Игорь, погоди. Так, сейчас я поясню, на что происходит. Значит, это у нас скрытая дверь стоит. Здесь у нас откос был отштукатурен не нами, он был отштукатурен под покраску. По факту здесь будет плитка. Соответственно, нам нужно снять лишнюю штукатурку для того, чтобы мы смогли сюда сделать плиточку на откос. Ну и понятно, что потом уже будем под штукатуре, только уже под плитку. Газончик рулонный, такая вот будет терраса у хозяев. Мебель уже стоит здесь, подсветочки, плафончики вот стоят. Интересные. Конечно, люди здесь будут жить и кайфовать. Это у нас спа-комплекс там находится. Маленький бассейн, там душевые, хамамы и так далее. Сосенки, это мы все отдельно покажем уже к окончанию, когда здесь этого бардака не будет. В том числе клумбы с растениями, с травушкой, муравушкой. Не, красиво, конечно, кайф. Когда мы сюда попали, мы не думали, что так все здесь будет очень красиво и интересно. Это у нас, если не ошибаюсь, канадская лиственница. Значит, такие вот дорожки сделаны. И они у нас идут и приезжают эти решетка-прищоль в мангальную зону. Такой заборчик здесь сделали, чтобы отгородиться от соседей, чтобы спокойно сидеть тут, жарить мясо, отдыхать. Дровница интересная, необычная. А здесь гуляночки продолжаются. Так, небольшой обзорчик сделали. Больше не ради того, чтобы что-то снять интересно, просто ради того, чтобы протестировать камеру GoPro, посмотреть картинку, которая у нас получится. И уже, как я уже говорил, понять, на что мы будем дальше снимать. Делать наши обзоры, нашу съемку. Надеюсь, вы слушаете, как птички поют. Не работа, а песня. Кстати, это вот у нас натяжной потолок. И там еще будет освещение, там светильники, там есть специальные, они, в общем, будут по магнитной линии кататься. Собственно говоря, я думаю, что здесь мы больше снимать до окончания ничего не будем, ну, потому что смысл этот весь процесс, грязь как бы снимать. Вообще мне очень нравится снимать как бы процесс, там какие-то технологии, что мы делаем, как мы делаем. По откликам наших заказчиков я смотрю, ну не заказчиков, а людей, кто смотрит наши видео, им всем интересно посмотреть не вот этот процесс, не эту грязь непонятную, а именно то, что получается по окончанию. Поэтому снимем все по окончанию. Это тоже момент. Значит, это кирпич разбирали мы, потому что у нас остекление не входило, поэтому мы расширяли здесь проем. Соответственно, лишний кирпич мы срезали. Поэтому наша будет опять же задача какая? Когда здесь мы уберем весь этот мусор, освободимся мы по времени из внутренних работ, ставим, соответственно, кирпич будем докладывать. Кирпича больше такого нет, поэтому что-то будем здесь однозначно химичить. Какой-то геморройчик мы здесь явно словим, но без этого никуда. Так, ну что, дорогие друзья, сегодня наснимался. Был, правда, всего лишь на одном объекте, но страшного ничего нет, я не должен за один день все объекты проезжать. Был на объекте, немножко поснимал, походил, посмотрел, значит, потестировал камеру. Понравилось, еще раз говорю, снимал все на GoPro-шку. О, за ним как раз сейчас заказчик. Дверь входную, которую я тоже снимал, значит, нам привезут послезавтра, начнут монтировать, и мы сможем доделать плитку, положить там углы 45 сделать. Плюс там герметизацию, очечку от влаги тоже сможем сделать, поэтому это очень позитивно, да, чтобы не затягивался у нас процесс сдачи дома. Потому что помимо этого дома у нас есть еще два дома, которые мы строим. Я буду вам их также показывать. Дома интересные, один дом даже с бассейном. Поэтому есть что показать, поэтому буду с удовольствием снимать и оповещать. И помимо этого есть еще куча квартир, объекты, которые тоже не простые, не какие-то там косметички или капитальные, да, как бы это именно дизайнерские ремонты по дизайн-проекту с авторским надзором. Все как положено. Мы не берем новых кадров, мы работаем с теми, с кем мы давно работаем, кто у нас проверен. И как раз у нас бывают такие недотыки в плане правильно построить картину, какой мастер едет на какой объект, какой мастер какие работы выполняет и так далее. От этого бывает, конечно, да, головная боль. И мы, бывает, что целыми днями занимаемся планированием. И самое интересное, что сегодня решился вопрос, который мы долго не могли решить. Он достаточно проблемный, и он решился просто случайно. И это как бы от этого я реально кайфанул. Просто как бы вопрос сам по себе решился. Пишите свои пожелания по видео, что мне можно сделать, как мне улучшить видео. Буду рад вашей критике, в том числе. Постараюсь что-то сделать интересное в плане того, чтобы я мог вам показывать свои проекты, свои объекты. И, быть может быть, когда-нибудь я смогу помочь и вам в этом направлении. Подожди. Еще один интересный момент. Значит, выкладывал видео
свое, сторис, значит, делал. И мне написала моя знакомая, она живет в Китае долгое время, и написала мне такое приятное сообщение, которое мне очень запомнилось, о том, что я теперь знаю, кто будет строить мне дом. Я пишу, кто? Она пишет, ты. Вот это было очень, конечно, приятно. Я пишу, где в Китае, она говорит, без разницы, главное, чтобы строил ты. Так что такая позитивная нотка меня заряжает уже не первый день.